Так, у нас вот про М, честно говоря, не знаю, кто это именно. Вот, смотрите, тут кончик пал в неравном бою с судьбой. Я это дело сейчас чуть-чуть опущу. Вот, видно отсутствие кончика. Ну и на царапки обратите внимание. Какие-то они круглые, странные. Ну вот, ничего сверхъестественного. Я себе позволил основное мяско снять на тормике. Вот, ножичек теперь режет вот так. О, если бы мы договаривались на тормик с хозяином, можно было бы отдавать. Вот он режет, все прекрасно. Но так как договорились на руки, будем финишировать руками. Так, что сейчас будет происходить? Ножи ободраны на тормике, выведены сколы. Сейчас упаковываем в стретч-пленку ручки, заматываем малярным скотчем, делаем затупление, технологический барьер шкуркой. Потом берем камень 3х2 и пасту 2х1. И на масле Лански все это дело финишируем. Итак, про М. Маленький аккуратненький подводик. 40 градусов. Никаких вопросов. На этом все.